Добро здоров'я, пані і панове телекомпанія Рада продовжує своє мовлення і проект власний погляд в цей момент на ваших екранах. У нас в студії народний депутат України Ігор Шкіря. Пане Ігорі, доброго вам здоров'я. здравствуйте. Спасибі, що знайшли час і завітали до нас в студії. Одразу запитання, яке ми ставимо цими днями до всіх ваших колег. Враження від перших двох днів роботи Верховної Ради України сьомого скликання, Я е депутат з дістилітнім стажем. Тамо четвертий созив. Тем больше, что есть с чем поревноваться. Да, есть с чем сравнивать. Для меня ничего неожиданного не произошло. Я предполагал, что Рада начнет работу свою именно таким образом. Вновь избранные фракции, две из которых избраны впервые. Там набор депутатов есть, в общем-то, и опытных среди вновь пришедших. Но партия «Удар» и «Свобода» первый раз пришли в Раду. Ну и, по крайней мере, от «Свободы» эпатажа... Емоції ми другової не ждали. В общем, то тому поки все підтверджується. Ну тим не менш, от якщо ви вже торкнулися і об'єднаної позиції сосом свободи батьківщини, тим тим самим і удар. Вони говорять про те, що вони ну не просто шоу влаштовують, точніше, взагалі не влаштовують. Вони зареєструють реєструють законопроекти, намагаючись працювати. Яким чином фракція партії регіонів намагається знайти консенсус у Верховній Раді, бо так чи інакше, це все ж таки Верховна Рада України? Два дня не являются показательными. Так. Два эмоциональных дня в период, когда избирался спикер, когда избирал, мы голосовали, подтверждали выдвижение президента по премьеру, не являются показательными. Ближайшие месяцы станут более показательными, насколько вновь пришедшие фракции и от оппозиции в том числе готовы работать конструктивно на благо Украины, которая находится не в лучшем экономическом состоянии просто э, многие депутаты, которые пришли первый раз, э, у которых драйв и ажиотаж э, зашкаливает, им хочется проявить себя как можно быстрее и они э, многие не дают себе отчет, mm -hmm. что выборы это одно, а реальная работа в парламенте, когда избраны э, депутаты и э, фракции от разных э, течений, от разных избирателей, от разных регионов, с разными абсолютно там мыслями и задачами нужно понимать, что через колено ломать, через там проклятый всех хором mm -hmm. не решаются все вопросы. Хотя их, конечно же, можно понять, они отстаивают свои интересы и свои политические позиции, но должны понимать, что э, мы представляем все равно большинство и в отличие от других фракций несем ответственность за страну, потому что мы сегодня у власти, э, мы представляем Uh, і кабінет міністрів, і ми выдвигали президенти з нашої політичної сили, на нас больше відсутність. А в принципі, якщо говорити про uh, такий момент, як спікеряда, uh, останні місяці півтора говорили про різні кандидатури, і от uh, останні дні uh, з'явився Володимир Рибак. От яке ставлення у фракції з самого початку було до такої кандидатури, і uh, про що можна може говорити саме таке? От uh, призначення сесійної зали нового спікера. И я конкретно Владимир Васильевича. Я думаю, что это блестящий выбор. Учитывая тот политический расклад, угу. э, набор депутатов и вчерашние, и позавчерашнее события, эта кандидатура лучшая. Э, Владимир Рыбак опытнейший человек. Э, компромиссный человек, умеющий слушать э, других. Про это, кстати, в суде говорят в основном фракциях. Вы в этом угу. еще убедитесь угу. многократно. Uh, он терпеливо может выслушивать различные стороны, находить компромиссы, в отличие от других более эмоциональных персонажей. Поэтому, что касается рыбака, это uh -huh. Верховной ради и Фракции партии регионов 5 баллов. Ну а Зиншабук вчера с трибуны пан Кличко сказал про Кашенькового спикера? Uh, Эмоциональное заявление. Uh -huh. uh, я думаю, что любой другой, uh, который бы был избран от большинства, получил бы точно такой же... Uh, характеристику, характеристику или кричку или как угодно назвать. Uh, поэтому uh, это эмоциональное мнение, и в конечном итоге оппозиция тоже поймет, что для них важно будет иметь потом спикера, с которым можно дискутировать. Вот вы уже в продолжении нашей беседы несколько раз сказали эмоции, эмоции, эмоциональность, то что. А когда практичность настанет Верховный Ради, на, на засадах чего? На основе чего? Если оппозиция пришла принимать законы и принимать решения на благо украинского народа, то через какое-то время, через какое время угу. они будут вести себя более взвешенно, когда будут определены комитеты, когда можно будет работать уже в реальной угу. депутатской работе, не в за не только в зале а и в комитетах. Сразу станет э, видні їх задачі. Ані прийшли избирать нового президента і розкручувати нових кандидатів, або вони прийшли допомагати країні виходити з трудного положення. Це буде видно. Яка ситуація з э, владною більшістю про владною більшістю чи більшістю в парламенті в кількісному варіанті? Тому що знову ж таки перший день був непоказовим. З'явилася цифра 228 на першому голосуванні. Всі сказали, що є проблеми. Вчора ми бачили, що проблем стало м'яко кажучи, менше. принципиальные решения по спикеру 250 mm -hmm. и по кандидатуре премьер-министра 252 показали, что большинство в парламенте есть. Да, парламент седьмого э, созыва избран по другому принципу, чем пятый и шестой. Половина парламента депутаты мажоритарщики, и они будут иметь свое мнение, независимо, они находятся в большинстве или в оппозиции или они внефракционные они будут иметь свою позицию, но большинство стратегическое сегодня есть. Наверное по каким-то тактическим вопросам будут какие-то и проблемы. Наверное я это не исключаю, но стратегическое большинство есть. Я хочу еще раз повторить. А на каких засадах все ж таки вы чит в процессе из, знаешь, какие фракцию, не фракцию коммунистов, вот ваше ставление в середине вашей фракции. Вы понимаете, во время избирательной кампании в восточных регионах, я депутат из от Донецкой области, коммунистическая партия была э, главным оппонентом э, у партии регионов, потому что электорат он, на он, Востоке... Да, вообще. у вас проблемы он, с ними были на выборах. Он перетекал Подписи. с одной стороны в другую, и сейчас вот на последних выборах снова перетек в сторону коммунистической партии. И э, на выборах были эмоции, обвинения, было все. Но опять же, э, умные и толковые политики понимают, что выборы закончились и нужно садиться за стол переговоров. Если у партии регионов нет большинства, 226, как у одной политической силы, она должна с кем-то находить компромиссы. Тем более, жизнь показала, что большинство, даже 230-240, не является устойчивым. Властно. Да, поэтому нужно иметь 250+. Поэтому э, я не думаю, что у коммунистов было много вариантов э, не пойти в альянс с партией регионов. Плюс ко всему оппозиция приложила сегодня максимум усилий для того, чтобы коммунистов еще больше э, затолкать э, в сторону партии регионов большинства. Но э, в любом случае, я думаю, что э, коммунисты всегда будут играть э, свою роль э, левых, э, социально направленных, но стратегически они понимают, что э, В страні нужна проводити реформи страну нужно сторону ніститвісність, а часто густо от згадував, що проблеми того точніше українського парламенту, того чи іншого скликання лежала в площині невиконання домовленостей. особливо таких, які відбувалися там в певних кабінетах, Скажімо, там, в кабінеті голови Верховної Ради, там десь пізно ввечері, тощо, коли люди говорять керівники фракції про одне, а вранці воно виходить дещо інше. Оці два дня для вас є показовими. Які б говорили щодо рівня домовленостей, відповідальності за слова там напівдокументи тощо український політикум своєобразний, от власне тому я вас і питаю про і яких говорили там вечором ночі часто заканчивалися обманом взаємним обвиненням, тому що трудно було підтвердити. справедливость того или иного высказывания было так, что двое договаривающихся потом выходили утром на камеры угу. и говорили абсолютно противоположное. Сейчас э, ну, два дня не показательные, еще раз об этом скажем. Но домовности были серьезные. Вот за эти два дня были договоренности... и сидели да, Да, и э, я думаю, что сыграли свою роль договоренности в последний момент, угу. когда вы видели вчера уже, но ну, после обеда не было проблем. Ну, таких Силовых да, противостояний. Да, да, да. Это с одной стороны, потому что ну, в определенной степени сняли проблему. Табаловых, когда отдали карточку. По коммунистам, я думаю, мы... А такие повернули им картку? Нет, карточку отдали а, спикеру да, да, да. и она не участвовала в голосовании. По фракции коммунистической партии я думаю, что проблема надумана. Это мое личное мнение. Вот. Но и в определенной степени сыграло еще то, что. В первый день оппозиции показалось чрезмерно вольготное состояние в зале, когда можно было себя вести и по-хамски, и по-всякому. -по Вчера, в общем-то, большинство показало, что оно большинство. Нас больше, мы сильнее, но мы не собираемся бицепсами играть. Останний день показав, как бы, Можливість чи навіть бажання закидати партії регіонів, що вона не дотримується в питаннях розподілу певних позицій, скажімо, там першого віцеспікера чи в комітетах досвіду європейського досвіду попередніх парламентів, яке ваше ставлення у фракції, от до подібних речей, що першого віцеспікера мало би зайняти крісло представники опозиції. Певні комітети, ну які ще зараз опрацьовуються так само, мали би посісти представники опозиції, але вже, начебто, є відомо, що там. Будет партия регионе ну исторически первый вице-спикер чаще всего отдавался оппозиции так посмотрим насколько вчерашнее решение будет правильным насколько оно будет действенным другой вопрос в том что оппозиции нужно было еще выдвигать кандидатов достойных наверное для того чтобы они имели шанс ну и э, в общем-то, первый вице-спикер и просто спикер ну, не играют супер такого существенного различия между собой. Я думаю, что сегодня, вот как раз сейчас, происходят э, диалоги э, по поводу распределения комитетов между uh -huh, фракциями, uh -huh. и э, я думаю, что интересы оппозиции будут учтены. Хотя, в общем-то, всегда любой из сторон хочется иметь больше влияния, больше возможностей, потому что ну, ты отвечаешь перед избирателями, хочется быть более действенным. А... От зараз мало хто про це говорить, але в, в Україні склалася така ситуація, яка ну не знаю, можливо, раз чи два була, але так дуже складно мені пригадати, коли одна політична сила, ну за великим рахунком, має безпосередньо а, представників а, на чолі всіх трьох таких поважних інституцій. Є президент, є спікер українського парламенту, голова Верховної Ради, і є вже тепер прем'єр-міністр. Всі вони представники партії регіонів. А пан Рибак взагалі стояв біля витоків цієї партії і є її батьком-засновником. А зараз лідер партії Янукович лідер. Я про що да. говорю. А, це критична необхідність для політичної сили мати от таких, от саме очільників в цих інституціях. Чи не, не боїтеся, що це може бути якимось ну дуже серйозним? Я не знаю, виміром, мірилом і, і супервідповідальність за все. Василий, мы стоим уже на этом пути. Mm -hmm. Мы на этом пути стоим. Но ну, вы погоджуетесь, да, что да, такая так ситуация? Сегодня не просто три фамилии, которых мы с вами так. назвали, а вся полнота власти и ответственности, она уже два с половиной года лежит на партии регионов. И, не, ну, но вы жите, ну, партия регионов подсылалась еще и спикером, такого Последние выборы показали, что э, не так-то просто вести предвыборную кампанию и вести диалог с избирателями, угу. когда ты имеешь всю полноту власти и тебе не на кого уже так кивать. Вот властно. Можно а, рассуждать только об ошибках собственной команды, об ошибках собственных, а, и их нужно решать самим, не на кого показывать пальцами. Так вот, последняя кампания показала, что это трудно, но а, мы уже на этом пути, мы с него не свернем. И мы будем нести, как и несем ответственность сегодня за страну, так будем нести и дальше. И в будущем украинский избиратель будет давать оценку. Какую нам карточку давать? Зеленую, желтую или красную по деятельности нашей команды? Мы не скрываем этого, что мы одна команда и несем солидарную ответственность. У нас буквально одна хвилина, остается до завершения эфира. Пане Игорь, основные ваши ожидания от Верховной рады Семного скликания? Я надеюсь, что после эпатажных, эмоци... после эпатажного эмоционального декабря, после январских каникул, в феврале Рада предстанет конструктивной, спокойной, толковой. И, кстати, роль спикера в этом колоссальная. Я думаю, что Владимир Рыбак справится с этой работой. И я надеюсь все-таки, я надеюсь, я не могу сказать, что я уверен, я надеюсь, что Рада будет эффективной. І вона буде працювати конструктивно. У так. нас немає другого потім. Спасибі вам велике. Нагадаю нашим глядачам, що в цей момент в проєкті власний погляд, народний депутат України Ігор Шкіря. Спасибі, що ви з нами. Це парламентський телеканал Рада. Ми робимо політику зрозумілою до наступних ефірів.